сейчас я остановился возле озера, которое образовано, судя по всему, за счет того, что здесь был песчаный карьер. Потом сюда залилась вода северского донца через протоку небольшую эту протоку засыпали, сделали небольшую дамбочку, по которой можно проехать вдоль берега этого озера. Вот здесь сделали вот такой вот комплекс для отдыха. Осенью здесь тоже очень живописно. Довольно таки хорошо оборудованное место. Ну, в прошлом и позапрошлом году грибки из тростника выглядели более. Гораздо лучше. Здесь есть места для приотоления шашлыка. Стоят бочки для мусора, столики беседки, кабинки для переодевания. Есть туалеты, короче. Можно хорошо отдохнуть, чем люди из ближайших мест и активно занимаются. То есть здесь сюда много народа. Но сейчас, судя по всему, из-за того, что во первых рано, во-вторых, недавно были дожди, народ не очень спешит сюда приехать, но ну, днем, думаю, здесь будет достаточно любителей отдыха. Вот такое вот озеро.